Так, всем здрасте. Слышим стук двигателя. Говорят, конденсатор, дроссельная заслонка, на самом деле ни то, ни другое. Дроссельная стучать не может. Поэтому советую, надо снять втягивающий коллектор, всасывающий. И в нем есть специальный шток и лепестки. Короче, надо будет поменять в нем, вставить прокладочки. Короче, по ходу дела сейчас разберемся. Сам не знаю, сам первый раз. Снимаем крышку сначала. Убираем ее. Делаю первый раз, поэтому ни разу не лазил, без обид. Снимаем полностью воздухан. Откручиваем, видите, 4. Здесь хомутик откручиваем. Снимаем шланг. Здесь еще есть датчик воздуха, да, так понимаю. Еще один момент. У нас стоит датчик воздуха, да? Он, скорее всего, он так называется. Его не надо ни вытаскивать, не выламывать. Просто надо нажать на эту проволочку. Она войдет. И так потихонечку, видите, она снимается. Вот она ходит. Не надо ее никуда дергать. И все, и мы снимаем полностью. Воздухан. Вот, нам надо снять этот пустной коллектор. Как это мы сейчас узнаем дальше? Сам не знаю. Первый раз, поэтому прошу сильно не обвинять, что неправильно делаю. Сам лезу на обум. Короче, примерно таким образом сняли мы форсунки. У нас стояла ГБО. ГБО мы тоже сняли. Вот она у нас. То есть не форсунки мы сняли, просто эти. Форсуночную планку мы не снимали, я так понимаю, ее, по-моему, не надо снимать. Сейчас включу свет. Да, вот так вот она выглядит. Да, не надо снимать. Нам нужно открутить буквально этих 2 болта. Вот 2 гайки, вот одна, вот вторая. Я так понимаю, вот это крепление генератора надо просто отпустить, ну снять. Так, дальше. Естественно, мы снимали все. Бензин, все дела. Эти датчики. Или что это такое, хуй его знает. Вот еще 2 гайки у нас. И, по-моему, там еще должны быть у нас посередине 2, по-моему, да. Сейчас я найду ее. Вот одна, да, гайка. Вот она. Там где-то вот вторая такая же, вот на воде. Снизу, по-моему, нет ничего, если я не ошибаюсь, сейчас посмотрю. А так все, отсоединили топливный, убрали стороночку, убрали вот так примитивно воду. Вот здесь надо будет снимать вакуумник. С вакуумника все дела. Ну, понятное дело, что все подсоединять. Как бы всю деталях не описываю, потому что понятное дело, что если человек вообще не понимает, что он делает, смысла нет. Пока все поснимали, поначалу все страшно. Очень страшно, все закрыто. Когда открываешь, потихоньку начинаешь снимать по одному, по 2 этих датчика, этих крепления, как-то уже становится легче. Ты уже более-менее соображаешь, что ты надо делать. Короче, пока как-то так, сейчас сниму. Все остальное, что надо, вот вакуумник. Вот. Короче, поснимал все болты. Повыкручивал, некоторые выкрутились вместе со шпилькой. Не знаю, правда, генератор его надо отсоединять, но я отсоединил просто, вот здесь вытащил шток. Вроде бы как бы держится, я не знаю. Первый раз, поэтому как бы, ну, не обессудьте. Там есть еще снизу у нас один болт. Нужен длинный шток. Рекомендую еще отсоединить плюсовую клемму аккумулятора. Да, как мы не знаем, куда мы лезем, какие датчики мы там отсоединяем. Вот у нас болт. Вот он под этой фигней. Вот он. Его можно либо здесь
Либо вот здесь отсоединить на этом, на двигатель, попробовать отсоединить там, чтобы не ссать вместе со штоком. Так что не так все просто. Начал я в 10 часов. Вот мы ее сняли. Вот такая хрень. Вот откручиваем эти болты. Раз, два по периметру. Три. Да, мы нам сняли нижнюю часть. Как маленький совет. Вроде бы открутил все. Да, видно, что ничего здесь нету. Вроде бы так пошурил пальцем, тоже ничего нету. Никаких ни гаек, ни болтов, ничего. Сворачиваем эту херню. Видим, что здесь у нас вот дырочки, все повыкручено. Вот здесь у нас еще один стоит, он чуть мешает. И вот желательно так просмотреть, все ли у тебя откручено, дабы не рвать его сразу же, эту херню. Вот сама хрень, которая шелестит. Вот эта вкладыш нам мешает. Вакуумная хрень. Не знаю, сейчас мы ее как-то снимем. Щелкнем. А он не утаскивается. Ходит. Короче, нам нужно достать. Чтобы достать эту хрень, нужно всадить вакуумник. Вакуумник, по идее, говорят, просто отщелкивается. Даем отверточку. И аккуратненько. Вот, вроде бы отходит. Сломаю. Вроде не сломал, но вариант опасный. Все, вот она у нас. Раз. По идее, вроде все выходит. Как мне посоветовали, нужно вот эти вот типа постельки, да, вот они сюда вставляются у нас. Вот. Просто взять жесть от выработки, как говорят, инкулек на них нету. Взять жестяную банку с-под пива, которую я уже употребляю, и вырезать по этому, по кантику, вот, по ободку, и уложить типа как вкладыш, только цельный. Только не помню, чтобы он без нахлеста был, а просто вот. Вот, вырезал такие вкладыши. Вышла банка из-под пива. Это поменьше, побольше. Ну, как бы ставлю сюда литола. Добавлю литола чуть-чуть, чтобы, ну, все-таки металл. Подобавляю, везде все посмазываю. Ну, а вот здесь не знаю, что делать. Здесь тоже как бы дребезжит. Кажется, просто забью ее литолом и все. Ничего не буду делать. Такая вот хрень туда ставится. Вот она вся гуляет. Ставить она такая вот хрень, такая вот гуляющая. Дам еще один отдельный совет. Когда снимать эту планку, сфотографируйте ее, как она находится, в каком положении, потому что я сейчас снял, не посмотрел. Заметно, вот эти лепестки, вот эта часть шире, вот это уже, она как работает. Посмотрим. Вот внизу видно. Вот. Сейчас покажу. Мне так не видно. Вон видно полоса. Вот она. Получается, как бы выработка идет. Вот ее заметно, видите, такая полосочка выработки. Она закрывает, видите, заслонку. И как раз ложится в выработку. Если поставить широкой частью, она не будет закрываться туда под выработку. Поэтому вот главное запомнить, как ее поставить. Все, теперь все поставили. Рекомендую, если сейчас все будет нормально, взять, когда ставить, вырезали под, ну, вкладыши, как называемые, их сразу же завернуть. В плане придать им форму такая, чтобы была прям по закруглению. Придали форму, ну, круглую, как получается. Вот. Ну, чтобы она держалась, такая форма. Намазали
литуло туда, положили сверху вкладыш, сверху постель, получается, вот эту вот, и просто как бы, когда будете вставлять эту всю часть, что она уже оденется и будет стоять у вас. Но она не будет, вот эти вот клипсы, они не будут расходиться. Поэтому сразу это вот как бы предотвратить надо. Ну все, как бы я собрал. Она уже, видите, как ну, шевелится, ну, крутится, но не так сильно, ну, не болтается, как болталась раньше. Сейчас поставлю все на место, поставлю вакуумник на место. И все. Ставлю, защелкну. Потом как ты садишься, как ты выезжаешь из гаража, как ты едешь. Потом кратко о себе. Все, машину починили, все нормально, на все ушло в среднем 5 часов. Рекомендую сразу взять антифриз либо тосол, потому что выльется, либо слить старый аккуратно, выльется стопроцентно. Делал сам, не спеша, один. 5, да, 5 с копейками часов, отлично.